Всем привет, друзья! В этом видео решил затестить вот такой Корсар 4 с эффектами. Называется Черная смерть. Артикул КТС 2+. Вот тут от Золотого Дракона. Она у нас с классными эффектами. Вот видите, свист, треск, ну и взрыв, конечно. Короче, с тройным эффектом петарда. Давайте сейчас затестим. Так, вот такая черная смерть. Петарда с эффектом. Давайте поджигаем и будем смотреть эффекты и взрыв. Есть. Правда, эффект очень быстро срабатывает. Нужно быть осторожным. Давайте еще одну бахнем. Поставим в этот раз ее вот так стоя и на вытянутой руке подожжем, потому что какой-то опасный эффект у нее. Да, ребятки, немного опасная петарда. Советую быть аккуратнее с ней. И вообще с пиротехникой надо быть аккуратными. Так, ребятки, ну давайте напоследок еще попробуем две поджечь. Стараюсь быстро отбежать. Опасная петарда. Есть. Вторая, блин, сзади меня взорвалась, как отлетела. Короче, ребят, петарды классные, но, блин, опасные, капец. Очень быстро срабатывает эффект. Так что будьте аккуратны. Пишите в комменты, как вам.